Bonjour les amis, друзья, привет! Вы на канале «Французский из Парижа», с вами я, его ведущая Альфира, основательница школы французского языка So French School. Итак, друзья, случалось ли вам купить футболку или толстовку, на которой что-то написано, но вы не до конца понимаете, как это переводится? Тогда сегодняшнее видео будет вам полезным, друзья. Ведь мы рассмотрим футболки и толстовки с надписями французской марки French Disorder, которая обожает играть словами. Сегодняшний ролик сделан не на правах рекламы, друзья, а на правах чисто лингвистического любопытства. Une petite parenthèse. Ну и кроме того, мы посмотрим на безумно красивых молодых людей и девушек, что всегда приятно, как говорят французы, pour le plaisir des yeux, ради удовольствия глаз. Итак, первая надпись гласит «Bourreau de cœur». Со словом «bourreau» нужно обращаться очень аккуратно, потому что означает он палач или убийца. «Cœur» – это слово «сердце». Соответственно, в этом контексте мы переведем это как «дамский угодник», «соблазнитель» или «сердцеед». Следующая толстовка «gueule de bois». Слово «la gueule», оно достаточно фамильярное, с ним нужно быть аккуратным. Существует оно как существительное, переводится как рот или лицо, но только в очень грубой форме. Я думаю, вы сами подберете эквивалент в русском языке, я не буду его произносить, я вас учу французскому comme il faut. Да? Давайте в контексте я проиллюстрирую. Например, «ferme ta gueule», закрой твой рот, да, или по-русски мы скажем заткнись, или casser la gueule à quelqu'un, то есть разбить лицо, ну, наверное, мы скажем врезать. Вот в таком контексте. Здесь gueule de bois – это устойчивое выражение. Bois означает дерево, но gueule de bois обычно употребляется с глаголом avoir, avoir la gueule de bois, и переводится оно как страдать сильной головной болью, имеется в виду похмельем, друзья. Exception française. Итак, exception, une exception, исключение. Française, французское исключение. Обычно говорят либо exception française, либо exception culturelle française, применительно к театру, кино и к телевидению. Дело в том, что во Франции эти три индустрии, они не подчиняются законам свободного рынка, да, свободной конкуренции, а очень сильно субсидируются государством. Вот поэтому это и называется французским исключением. Single avec un grand S. Итак, single – это англицизм, но тем не менее французы произносят это немножко на французский манер холостяк, да? То есть холостяк с большой буквы. Вот, друзья, в русском языке мы просто говорим с большой буквы. Например, любовь с большой буквы, да? Это человек с большой буквы. А по-французски мы должны эту большую букву назвать. То есть любовь с большой буквы, например, будет amour avec un grand A. Человек с большой буквы, homme avec un grand H. То есть любовь с заглавной А и человек с заглавной, получается, Ч. Следующая толстовка vieux machin. Итак, un machin, то же самое, что un truc или une chose, по-французски означает нечто, что-то. Vieux прилагательное старый, то есть что-то старое. Мы переведем это как старик. L'homme qui tombe à pic. Итак, интересное выражение tomber à pic означает появиться где-то в самый нужный момент, да, в нужный момент, в нужном месте. Excuse my French, да, извините меня за мой французский. Точнее, оригинальное выражение звучит pardon my French, потому что произносят его обычно англосаксы, и делают они ровно за секунду до того, как пуститься во все тяжкие в плане нецензурной лексики, друзья, сказать что-то вульгарное. C'est qui le patron? Кто здесь патрон, да, кто здесь шеф? Вот если вы теряете в своем авторитете, вы можете так сказать c'est qui le patron, и затем обычно добавляют c'est moi le patron, да, я здесь шеф. Следующая смешная толстовка French
fries, то есть французская жареная картошка. На самом деле это картошка фри, и именно так ее называют во всем англосаксонском мире. Вот только во Франции картошку фри называют иначе les frites. Ну а родина les frites это, конечно, Бельгия. Bon vivant очень распространенное выражение, означает он человек, радующийся жизни. Да? Вот мы можем сказать il aime bien manger, boire et sortir. C'est un bon vivant. Он обожает покушать, выпить и выйти в свет. Это по-настоящему человек, наслаждающийся жизнью. Genre идеаль. Итак, слово genre в разговорном французском приравнивается, наверное, к нашему русскому типа. Genre идеаль, ну, типа идеальный мужчина. Но на самом деле здесь кроется еще и игра слов. Во французском есть устойчивое выражение genre идеаля, то есть мы добавим буквально одну букву «д», и у нас получится зять, genre зять, идеальный зять. Обычно так насмешливо говорят о мужчине, который с первого взгляда кажется идеальным. Ну а теперь переходим к девушкам. La vie en rose. Итак, жизнь в розовых тонах. На самом деле для французов это мгновенно ассоциируется с очень известной песней Эдит Пиаф La vie en rose. Она пела буквально так: Quand tu me prends dans mes bras, je vois la vie en rose, да? Когда ты заключаешь меня в свои объятия, жизнь мне кажется в розовых тонах. Обычно французы говорят voir la vie en rose, то есть видеть жизнь сквозь розовые очки. Глагол givrer в первоначальном своем значении означает морозить, заморозить. Но вот participe passé, причастие прошедшего времени, в разговорной речи употребляется немножко в другом значении: чокнутый, сошедший с ума или даже псих. Да? То есть, наверное, по-русски мы переведем это как отмороженный или отморозок. Кокорико. Именно так кричат на рассвете французские петухи, друзья. Конечно, это приравнивается к нашему русскому кукарику. И здесь намек на символ Франции, на гальского петуха. Да? Мы называем это le coq gaulois. То есть кокорико, так мы называем все, что сделано во Франции, все, что связано с ней. Банко написано на нашей следующей толстовке. У французов есть устойчивое выражение faire banco. Банко позаимствовано у итальянского языка и означает это банк. Faire banco – это термин из жизни казино и переводится как идти ва-банк, да, ставить ва-банк. Итак, банко в разговорной французской речи приравнивается как идет, согласен, договорились, да, или может еще означать крайнюю степень удачи, faire banco. Например, le mec a quitté la boîte avec un gros chèque, да, парень ушел из этой компании с огромным чеком, il a fait banco, он выиграл все, что мог. Une balle de match. Итак, une balle – это мячик, матч, соответственно, матч. Этот термин позаимствован из мира тенниса, и означает он именно тот мяч, который решил исход поединка, да, то есть решающий мяч. Alerte rouge. Итак, une alerte означает сообщение, предупреждение. И на самом деле это термин из метеопрогноза. По-французски есть разные степени штормового предупреждения. Да? Une alerte jaune, желтое предупреждение, une alerte orange, то есть чуть более серьезное предупреждение, оранжевое, и une alerte rouge, красное предупреждение. То есть означает оно крайнюю степень риска, крайнюю степень опасности. Je ne sais quoi. Итак, не знаю что, да, или по-русски мы часто говорим черти что, да, tu m'as apporté je ne sais quoi, ты мне принес черти что. Вот такое фамильярное выражение. Друзья, я надеюсь, начиная с сегодняшнего дня вы будете внимательно относиться к тому, что написано на вашей футболке. Если вам пришелся по душе сегодняшний ролик, то будьте щедры на пальчики вверх, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых эпизодах. На этом все, друзья. À bientôt, les amis. Ciao, ciao.